Ой, всем привет, друзья. Я делала маникюр, сейчас 5:30, я 4 часа практически ушло у меня, где-то 3,5 на маникюр. Короче, у меня здесь вот на этой руке все красненькое. А вот на этой руке у меня эти два ногтя красные, но этот просто красный. А этот красный с желтыми точками. Эти два тоже с желтыми точками. Этот просто черный. Я только что перепугалась. Жуткий стук был в двери. Я подумала, что в нашу дверь очень похожий стук. Просто обе двери железные. Очень похожий стук. Я думала, в нашу дверь сильно тарабанят. Я на цыпочках страшно посмотрела. Вроде соседи не затапливаем, все хорошо. Кот перепугался. Ребенок отдыхает уже давно. Вот. У меня просто лак, я не знаю, то ли потому что проблемка с гормонами. Я сейчас эутирокса, то ли фиг его знает. Что-то у меня гель-лак сильно облазить начал. То ли лампа у меня уже говно, то ли гель-лаки у меня говно, вот. То ли фиг знает. Ну что-то, короче, облез страшно маникюр, мне завтра идти. Уже и пора его как бы было делать. И педикюр уже завтра буду делать. Завтра или послезавтра. Я уже... Ну, завтра, скорее всего. Послезавтра нет. Я уже все, я не посилю ничего просто. Вот. И то у меня, короче, сгорела лампа моя. У меня в ней было 3 лампочки. Одна лампочка перегорела. Я сегодня делала маникюр на 2 лампах, и последний ноготь делала на одной лампе. В общем, нужно решать вот этот вопрос. Сейчас покормлю кота и буду ложиться отдыхать, потому что время уже очень позднее. Вот, короче, я перепугалась. Соседи, короче, вчера включили громко музыку. Мне что-то как-то стрёмно стало. Там такая музыка, ну, прям, ну, страшная какая-то была. Я себе включила свою какую-то инди, фолк. Я включила так перебить, вот, всю эту историю. Включила, перебила, так сказать, вот. Вроде уснула, вроде нормально. Что-то меня охватил такой какой-то детский ужас, паника, как будто сейчас бабайка из-под кровати вылезет, я не знаю. И кот ко мне так что прижался, спим. Вот, спим, греемся, вот. Потому что дома холодно, капец, без обогревателя. Вот, это при том, что сегодня 31 марта. В принципе, так всю зиму топили офигенно, что мы то с 2 обогревателями, то с одним, в зависимости от погоды. Вот. Короче, и сегодня опять вырубили они музыку, соседи тарабанят. И, короче, типа, мол, так и так, выключайте музыку, у нас маленький ребенок. Эти говорят, у нас тоже. Охренеть. Я тоже знаю, что у них маленький ребенок, но они так врубают музыку. Ну, типа, что происходит, блин? Ну, как это? У вас тоже маленький ребенок, у соседей маленький ребенок. Как вообще можно, когда у вас маленький ребенок, громко врубать музыку? Вот объясните мне, я не понимаю. Кстати, форма ногтей у меня мягкий квадрат. На сей раз мягкий квадрат. Потому что не хотелось ничего там напиливать, выпиливать. Вот. Да блин, залезай, нога в тапочек. Короче, такие пироги, это как я раньше такая смотрела фильмы зарубежные, а там были какие-нибудь герои в футболках и в шапках. Я такая думала, блин, что за маразм? А сейчас сама, короче, хожу в шапке. Все, моя хорошая, спокойной ночи, я пойду немного подремлю. Пока у меня есть такая возможность, опять зеркало заляпано. Это при том, что я 2 дня тому назад его очень тщательно натирала здесь. Вот. Ну, ванная, что я хочу? Ванная. Я не устаю об этом повторять каждый раз, что каждый раз выходишь, вот я выхожу из ванны, да, из душа, я выхожу, что я делаю? Ну, я хочу себя увидеть, правильно? Я хочу намазать лицо кремом, я хочу воспользоваться дезодорантом и так далее, натереть тело лосьоном. Конечно, я вот так жук-жук-жук-жук-жук вот так сделала, и понятно, что идут какие-то разводы. А Володя вообще зубы чистит так, что, не знаю, зубная паста везде. Это чисто мужская фишка. Я много просто от кого слышала, девчонок, что же мужья зубы чистят, а зубная паста везде. Короче, вот такие пироги. Вот. Все. Всем спокойной ночи. Кому-то доброе утро уже, кому-то хорошего вечера. Кто во сколько меня смотрит, кто во сколько выйдет это видео. Вот. Все. Пока-пока-пока. Вот. Я погнала отдыхать. Я погнала отдыхать. Вот.
А что у меня вообще мягкий квадрат? Как я к нему пришла? У меня все время были либо квадратные, либо овальные ногти, либо миндаль. Я не люблю, когда ногти какие-то, ну, как сказать. Я, короче, люблю более овальные ногти, но так как если я перепилю, не дай бог, по уголкам, у меня начинаются с этим проблемы. Вот, я забыла, как панорицы начинается. И я в подростковые годы, когда сама начала делать маникюр, у меня он постоянно был, я этим жутко страдала, и поэтому больше... У меня все футболки с сердцами, да? И я до этого была в футболке с сердцем, вот. Так там просто разноцветное такое сердце, фиолетовая футболка. Сейчас красная футболка. И тут кролики, правда, в сердце. Вот. Ну, в общем, короче, вот такие пироги, все, я погнала отдыхать. Все. Пока, потому что мне еще ребенка вести на английский. Мне, короче, что, мне расписываться надо идти просто в школу, в документах. И мне, короче, стрёмно, потому что у меня лак так облез. Я понимаю, что мне уже и пора было делать маникюр, но он у меня почти сразу слез. Я им жутко недовольна, причем слез именно с правой руки что-то. Налево еще более-менее все было. Ну, как-то, ну, стыдно, короче. Некрасиво. Сейчас приду, взрослая женщина, расписываться. У меня тут лак такой бессовестно облез, будто бомж какой-то. Все, пока.